Мне просто так хотелось душевно чихнуть. Я так давно душевно не чихала. Я сейчас как мать мою чихнула. Какое для меня было удивление, когда мы ехали в маршрутке. Я привыкла, что мама чихает, ну прям ее с кухни прям слышно. Просто, ну прям там вот такая вот. Мы едем, я понимаю, что она сейчас чихнет, и я такая хи-хи-хи-хи. Сейчас там вся маршрутка рожет, она такая чих. Я такая... И это все.